Приступаем к рассмотрению ходатайства. Слово для доклада предоставляется судье Айдарбекова Чинаре Аскарбековне. Уважаемые судьи, уважаемые участники процесса, в Конституционный суд Кыргызской Республики 25 января 2023 года поступило ходатайство Типерова, представляющего интересы Михайлова, о проверке соответствия части 1 статьи 17 Закона Кыргызской Республики о ветеранах войны, вооруженных сил и тружениках тыла, части 4 статьи 11, части 1 статьи 23 и части 1 статьи 24 Конституции Кыргызской Республики. Заявитель в своем обращении указывает, что Михайлов, будучи первым секретарем Таласского горкома партии Киргизии, был откомандирован в Демократическую Республику Афганистан на основании постановления секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза о направлении партийных советников ЦК КПСС в Демократическую Республику Афганистан для оказания содействия и обслуживания правящей Народно-демократической партии Афганистан от 4 мая 1983 года номер 106. Он являлся партийным советником первого секретаря Народно-демократической партии Афганистан провинции Парван с 16 мая 1983 года по 31 декабря 1984 года, в котором велись активные боевые действия. Как следует из ходатайства, Михайлов получал соответствующие льготы в соответствии с постановлением ЦК КПСС и Совета министров СССР о льготах военнослужащим, рабочим и служащим, находящимся в составе ограниченного контингента советских войск на территории Демократической Республики Афганистан и их семьям от 17 января 1983 года. После распада Советского Союза правовое положение таких лиц, принимавших участие в боевых действиях на территории Афганистана, было определено соглашением о взаимном признании льгот и гарантий для участников и инвалидов Великой Отечественной войны, участников боевых действий на территории других государств, семей погибших военнослужащих от 15 апреля 1994 года, участником которого Кыргызская Республика является с 28 декабря 1995 года. В соглашении указано, что оно распространяет свое действие на инвалидов и участников гражданской и Великой Отечественной войн, участников боевых действий на территории других государств, семей погибших военнослужащих и на иные категории лиц, которым предоставлены льготы законодательством бывшего Союза СССР согласно приложению 1 к этому соглашению. Соглашение также распространяется на военнослужащих Советской армии, Военно-морского флота, Комитета госбезопасности, лиц рядового начальствующего состава Министерства внутренних дел бывшего Союза СССР, в скобках, включая военных советников, специалистов и советников, которые в соответствии с решениями правительственных органов бывшего Союза СССР принимали участие в боевых действиях на территории других государств. В реализацию указанных выше положений соглашения в Кыргызской Республике был принят закон о ветеранах войны, вооруженных сил и тружениках тыла 8 мая 1996 года, которым предусмотрены льготы и для военных специалистов и советников, принимавших участие в боевых действиях на территории других государств. В частности, они пользуются всеми льготами участников Великой Отечественной войны, предусмотренными законом, кроме пункта 1 статьи 19, предусматривающего ежегодную выплату пособия в размере 4 минимальных заработных плат к празднованию Великой Отечественной войне, как раз часть 1 статьи 17 этого закона. Субъекты обращения отмечают, что в результате инвентаризации нормативных правовых актов, проведенных Министерством труда, социального обеспечения и миграции Кыргызской Республики и Министерства обороны Кыргызской Республики в 2007 году, были внесены изменения в закон, в котором слово «советники» были изменены словами «военные советники», а такие лица, как Михайлов, работавшие советниками в составе ограниченного контингента советских войск на территории Демократической Республики Афганистан, были переведены в третью категорию участников боевых действий, то есть рабочих и служащих, обслуживавших советский воинский контингент в Афганистане. Перевод советников из первой категории участников боевых действий в третью категорию имеет существенные правовые последствия по объему предоставляемых им льгот со стороны государства. Если первая категория имеет почти все льготы участников Великой Отечественной войны, то третья категория по объему льгот не приравнивается к участникам Великой Отечественной войны и имеет значительно узкий круг таких льгот. Соответственно, с принятыми изменениями в закон Михайлова существенно лишили возможности в получении льгот. Субъекты обращения считают, что указанные решения вышеотмеченных госорганов нарушили права и интересы Михайлова, предусмотренные частью 1 статьи 23 Конституции. Вместе с тем, субъекты обращения отмечают, что законопроект о внесении изменения в закон Кыргызской Республики о ветеранах войны, вооруженных сил и тружениках тыла, предусматривающий изменения в оспариваемую норму, в том числе и по возврату советников в первую категорию участников боевых действий, инициированный депутатами
Джоор Кенеша, причем дважды в 2016 году, в 2019 годах, был возвращен президентом Кыргызской Республики в 2020 году. В возражении президента Кыргызской Республики на принятый закон было отмечено, что в случае принятия данного акта это приведет к большим финансовым затратам, поскольку количество партийных советников, которые направлялись в Афганистан, по неофициальным данным составляет 105 человек. Заявителям подчеркивается, что Кыргызская Республика на основании Конституции соблюдает заключенные международные договора, соглашения и обеспечивает защиту своим гражданам всех прав и свобод. Гарантии по социальным льготам, отмеченные в соглашении, распространяющего свое действие на военных специалистов и советников, которые в соответствии с решениями правительственных органов бывшего Союза СССР принимали участие в боевых действиях на территории других государств, должны обеспечиваться и на законодательном уровне в Кыргызской Республике, поскольку государство должно стремиться к сосуществованию с другими государствами на принципах согласия и справедливости, взаимовыгодного сотрудничества, мирного решения глобальных и региональных проблем. Иными словами, государство, ухудшившее положение Михайлова в результате законодательных изменений, вопреки положениям вышеобозначенного соглашения, по которому военные специалисты и советники, направленные партийными органами в Афганистан, пользуются льготами участников Великой Отечественной войны, нарушают его конституционные права. С учетом изложенного, субъект обращения просит признать часть 1 статьи 17 Закона Кыргызской Республики о ветеранах войны, вооруженных сил и тружениках тыла, противоречащей части 4 статьи 11, части 1 статьи 23, части 1 статьи 24 Конституции Кыргызской Республики. Определением коллегии судей Конституционного суда 24 февраля 2023 года ходатайство Типерова, представляющего интересы Михайлова, было принято к производству. В ходе проведения подготовки дела к судебному заседанию стороной ответчиком признаны Джоор Кенеш Кыргызской Республики. В качестве этих лиц привлечены постоянный представитель президента и Кабинета министров в Конституционном суде, Министерство юстиции, Министерство обороны Кыргызской Республики, Министерство труда, социального обеспечения и миграции Кыргызской Республики. В соответствии со статьей 32 Конституционного закона о Конституционном суде Кыргызской Республики и его регламентом, по данному делу проведены все необходимые подготовительные действия, истребованы документы и другие материалы, систематизированы они в деле, и дело готово к рассмотрению. Уважаемые судьи, есть вопросы к Чинаре Сарбековне?